Друзья, мы сегодня занимаемся каким-то лютым кринжем, если честно. Мы выливаем квас, берем бутылку из-под кваса, о господи. Сейчас, если здесь все сгорит, виновата я. Вы свидетели. Мы сейчас будем пробовать зажигать биотопливо в биокамине. Я пошла за тряпкой. Жесть. Вы со мной? Пойдемте со мной за тряпкой, боже мой. Короче, я вам говорю, мы, наверное, если спалим квартиру, есть вероятность, что это может произойти. Кошмар какой. Господи, ну это мы делаем ради контента, понимаете? Это все ради него. Такие бабки отдаем за квартиру. Приходит Маша, пытается зажечь камин, чтобы это было красиво, понимаете? Пойдемте, я вам буду показывать, для чего я это, собственно, делаю. Итак, у нас установлен биокамин. У нас это в зоне, в самой красивой квартире на сегодняшний день в Москве. Из наших объектов, шучу, у нас все квартиры красивые, но сегодня мы решили не просто показать биокамин, а прямо попробовать на деле, как он работает. Делаю я это в первый раз, если честно. Вот в таких полевых условиях. Ну что, главное не накапать мимо. Как-то это вот так должно быть. Ну, мы просто смотрели видеоинструкцию на ютубе. Вот так это оп-оп-оп-оп-оп. Друзья, короче, все, давайте, поехали. Фух, была не была. Я очень сильно боюсь, если честно, потому что если вспыхнет, то вспыхнет все. Ты видел? Вау! Чего боялась? Смотрите, ничего не видно. Мы, наверное, мало налили. Давайте сейчас еще чуть-чуть больше нальем. Давай выключим свет. Сейчас мы выключим свет. Опа, опа. Ну, на самом деле видно. Видно? Видно. Вот отсюда засними. Мне очень нравится. Посмотрите. Круто. Не видно там? Так, короче, мы наливаем еще больше, потому что было мало. Сейчас вообще, по идее, должна произойти такая красота. Квась убираем. Ставим на место стекло. И жги на счастье. Понял? Жги на счастье. Фух. 3, 2, 1. Бабах. Ого. То же самое. Ничего нового. Ну, короче, оно вот так вот и горит. Давайте сейчас я выключу в коридоре свет. И посмотрим, все ли. О, мастер-клавишу нажмем. На самом деле, как просто вариант огонька, за неимением ничего. И, кстати, жарко прям. Прям жарко. Очень красиво, мне кажется, не? Еще и то, что это синее пламя. Очень уютно. Спичками пахнет. Давай, двигаем. На тебе палку. Так.